17 день на позиции. 17 сутки. Ни воды, ни жратвы. Это вас не дано. Пачка галет на четверых. 17 сутки, все также на позиции. Вода закинчилась. Нашли воду в жалой бочке, дожди вы. набираем, уже почти все выкидываем. Пану мама невеста вот он приходит во всем воду собирать, то есть мочу пьем, с бочки там жалую воду. Там садили да, через салфетки, заткую воду нашли, чтобы ничего там там тоже ее были, таблетки Тоже я даю, ничего страшного, пить все равно. Ну, щарик выбежал, сорвал траву на лапу, поэтому что то сарай сало нашли. Соль, сорвал все вот вот и щарик. Да, сушки там, варенье там, там, все, как квест. Надо было туда дойти, набрать и конец. Чего еще? где не заметил, куда добраться, куда сутки на позиции. Сегодня пасхальный стол у нас. Двадцать восьмой сутки на позиции. Он, если немало, приходится у пиздера подносить, блядь, с подвала, таскать консервацию. Такая же тема романтика, бля. Всем смачного. Ну да. Сейчас скажу. Очень хочу Он тоже чекал за Вину, 15 групп заходила, и ни одна не дошла. Это когда оточен и в ситуация. ты можешь не выйти, и все, ну ты надеешься на лучшее, И приходится принимать решение, ну, я бы хлопца вытащить и, и, самому выйти. Доброго ранку. Доброго. Вот так вот мы живем, погодочка, водичка на всех. Чарта 2 Дэймонса, Чарта 2 Дэймонса. Руку не спостерегаю. На яку годину, на яку годину? Не было ничего, у нас такого не было. Там, ...2 -1. ...2 -1. да, и полы разбирали, там, скрывали, поднимали деревянные полы, чтобы, если что, там, и схватить, то наша точка была больше скрытна, так что, ну, дуже обережно себя а вели и працювал практически в в основном, по сброю тихо, слушайте. Но мы выполняем задание, то есть, когда все позиции практически вышли, осталось только наши, и это и была, наверное, задача, так что мы их привлекаем что он не может пройти там, нас. успокоиться, не паниковать, оценить ситуацию, разложить все по полочкам, я понял. Ну, его надо помогать. Потому что я знал, что нас не может вывести, потому что не могут там сделать коридор, а пытаются сделать коридор при выходе. Это помогает нам, чтобы тогда посылки, дронами, воду сюда, нишу, сигареты, чтобы я можно больше тремолся, чтобы я была возможность нас сразу скинуть, 0,5 воды, это, то, что мы тут и перенести. следующую посылку. А це вже хлопці готують пакунки для наших піхотинців. Через інтенсивні бої и шквальні обстріли бійці не можуть вчасно рятуватися, а провізія заканчивается. У півтора кілограмову бандероль хлопці запакують для побратимів найнеобхідніше воду, ліки і каварійні сники. Все, що надіслали волонтери. Піхота це титаник, на яких тримається вся лінія фронту, на яких тримається наша державність зараз в даний момент. Вона тримається виключно на хлопці, які зараз знаходяться в глибині в землі і в боях виживають і тримається на цьому абсолютно вся наша державність. На вулиці продовжують лунати постріли, вибухати снаряди, а бійці вибігають на вулицю, аби дронами таки доправити про піхотинцям. Добре, так, так і тримай. Так, оте на ра. Да. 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 Ну, Одну бійці завдяки дронам і своєї майстерності доставляють піхотинцям посилки. Вони невеликі, але на кілька днів вистачить, кажуть хлопці. І хоча у них сьогодні через інтенсивні обстріли бойової роботи не було, та найголовніше вони зробили передали жовто-блакитні пакунки. Ну було банально, не можемо їх витягнути. Не можемо провести заміну. Тому можу сказати, що на даний момент тут дійсно тяжі було на собі до последнего, пока не будет наказывать. Хлопцы без опыта, и ну, были варианты такие, по-моему ну, как выйти там, собственно, ну, большой группой. Цель, да. В одном выйти можно было. Да, это было бы долго. медленно. Но ну, можно было. Когда нам скинули антигромные плащи, я понял, что пришлось будет. 32 суток на позиции. Их прилетала почтальонша Баба Яга. Принесла посылки. Бейпиды. Слава Украине! Да, они начали, да, штурм с трех сторон. Было понятно, что мы их не стримаем. Было принято решение, тогда Хобсон сказал, что сегодня будем выходить по любому. Вот пропал тогда звездок, появится, звездок не появится, будем сегодня ехать выходить. Свой страх и риск, да, и мы ну, все-таки потом команда, да, что выходим. Куда выходим? Подвал. Подвал. У нас здесь было четверо человек, и то одного мы подобрали уже по вашей местности. Ну, тоже с нашего батареала, с нашей роты, с лопуса. Ну, вот. а он же начал там 20 дней. Я не мог выйти. И мы на него нечаянно нарвались и забрали до цепи. Турок Дэймсу, Турок Дэймсу. Нас накрыло, нас накрыло. Я к приему.

помойтеся, пішли в баню. Ну, сразу не ели много, потому что все уже было небеспечно. Потрошку, потрошку. Ну, и энергетика. всякого. было больше пожарным на позиции, когда сидит, что опять же, другая энергетика. Вот так хочется, так хочется его выпить, потому что все равно